Вопрос. Дорогая ГМ, вы говорите. Закройте глаза и почувствуйте мир внутри. Вы имеете в виду просто сидеть с закрытыми глазами и концентрироваться на ощущении присутствия здесь? Или вы имеете в виду осознание осознанности? Нет ли мысленного повторения мантры? Что мне делать с закрытыми глазами? Можете ли вы любезно вести меня? ГМ, закрывая глаза. Вы начинаете молча наблюдать. Без слов. Внутри нет предметов. Просто наблюдайте без слов. Наблюдение полное. Помимо идентификации, есть только неподвижность. Просто наблюдайте. Эта неподвижность неподвижна. Внутри. Теперь вы знаете, что это так. Не нужно ни слова, чтобы узнать о вашем присутствии. Эта неподвижность является началом вашего сознания. Я есть. Эта тишина бесконечна. У него нет границ. Эта неподвижность указывает на свет внутри. Наблюдая неподвижность без слов, постоянно, ваше сознание остается бодрствующим без слов. Слова нужны только для пользы. Они не вы. Оставайтесь вне слов и наблюдайте. Благодаря постоянному наблюдению вы начинаете познавать радость вместе с миром. Благодаря этому покою и радости ваше сознание постоянно остается бодрствующим. Без слов, ваше сознание начинает сливаться с источником осознания. Путем постоянного слияния, ваше сознание просыпается тотально и знает свою целостность. Вечность за пределами двойственности. Ваше сознание знает свою нерожденную природу до дуальности. Ваше сознание знает, что оно никогда не рождается. Что бы ни казалось рожденным в космосе, это не что иное, как нереальная мечта, и остается тотальным, завершенным и совершенным. Вы имеете в виду только сознание. Проснувшись полностью свободным от воспринимаемого шоу двойственности, он остается равнодушным к шоу двойственности и молча наблюдает всю пьесу. Несерьезно. Теперь скажи мне, разве не необходимо закрыть глаза и познать тишину внутри?